Итак, народ, всем привет, со мной сегодня Peugeot Partner 1.9 дизель, 2007 год. Народ, что у меня касательно будет сегодня ремонтная работа ходовой, а конкретнее, что я сделал. Поддомкратил колесо, поставил опору, то есть и снял колесо. Что, значит, расскажу по признакам. У нас получается, во-первых, если едешь на машине, то есть такого конкретного там подтормаживания или тяги в сторону ничего особо нет. Но если, допустим, при наружном осмотре, то есть здесь такие вот легкосплавкие диски стоят. Если взять, допустим, вот так вот потрогать, часть барабана, да, диска тормозного потрогать, он до сих пор сейчас кипяток. Суппорт тоже кипяток. Я жду, пока это все немного остынет. Если потрогать здесь, можно обжечься. Осторожно. Если со второй стороны потрогать, все в рамках разумного, то есть теплое, такое, какое должно быть при торможении. Значит, у меня есть такие подозрения, что здесь, может быть, направляйка заклинила. Вот. И поэтому идет однозначно, я думаю, неравномерный износ колодок. Это раз. Или, допустим, поршень подклинил там. Это тоже может быть такая вот ситуация. То есть нужно разбираться, смотреть. Но при таком же раскладе может тянуть немного руля в правую сторону, так как это правое колесо. Вот, ну в любом случае нужно будет разобраться. Подождем, пока остынет. И смотрите, в принципе, эта операция будет схожа для такой линейки автомобилей, как там Berlingo, Peugeot Partner, вот, Citroën. То есть оно все схоже, то есть названия автомобиля разные, а по факту все плюс-минус одинаково. То есть тормозной суппорт у нас одно и второе крепление здесь внизу. То есть их нужно будет открутить для того, чтобы я хочу немного, то есть дам остыть и сниму этот тормозной суппорток. Вот перед тем, как это все продолжить, я открутил, вернее, крышку заливного бачка тормозной системы. В случае чего, для того, что я буду делать маневры, эта тормозная жидкость должна куда-то свободно ходить. Вот, имейте в виду, это тоже. Значит, момент. Открутил я 2 болта на 13, и что? Тормозной суппорток я снял, то есть для того, чтобы немного было попроще снимать, вот, я взял вот таким вот образом, когда оно все здесь стояло, немного расшевелил туда-сюда, для того, чтобы немного поршень отошел, и я мог спокойно его стянуть. То есть вот так вот расшатал, убрал, подцепил. А теперь могу посмотреть на колодки. В общем, практически износилась. Здесь, давайте, сейчас вытащу, тоже износилась, немного больше. Если сравнивать, то есть эта сторона больше изнашивалась по внутренней части. И смотрите, у нас есть направляйки. Они такие же приблизительно, как Sensa Lanos. Плюс-минус это все будет схоже. Но смотрите, если я беру, хотя бы как-нибудь шевелю, то есть она не заклинившая, да? Вот, если эту, эту просто руками нереально сдвинуть. Вот наш виновник торжества. То есть он подклинил, и поэтому здесь шел неравномерный износ, и было подклинивание поршенька. То есть именно поэтому оно грелось. Именно поэтому износ колодок происходил неравномерно. Значит, смотрите, естественно, ага, там даже еще смазочка есть. Но вот смотрите, пыльник сидит настолько не герметично. Сейчас посмотрим. Он целый, но вот видите, как бы немного слез, немного влага попала, или так и было, просто добавили смазки. То есть все происходит из-за того, что пыльники или рвутся, или неплотно сидят. Здесь, если я пробую, вот смотрите, то здесь неплохо как бы одето, а здесь в этой части вот, типа свободный ход, и оно было, кстати, не одето, оно было вот так вот. То есть вот сюда и попадала влага, и поэтому он заклинил. Что можно сделать? Сейчас нужно попробовать. Я возьму клещ небольшие, попробую расшатыванием как-нибудь его вытащить. То есть, что мне нужно будет сделать? Я хочу сделать ревизию тормозных суппортов. То есть, эти скобы тоже снять, почистить. Верхние скобы снять, почистить. Вот. То есть, чтобы, допустим, не откручивать этот весь кронштейн. А может быть, и откручу. То есть, по факту посмотрю, как мне будет удобно. Мне самое главное вот сорвать, расшатать и вытащить эту верхнюю направляйку. Так, народ, все благо отлично получилось. То есть я немного расшатал, взял вот такие вот клешню, туда-сюда, туда-сюда, и оно у меня вышло. Вот такая вот у меня направляйка. Естественно, здесь смазкой не пахнет. Вот, то есть она будет идти полностью под ревизию, перемывать, перетираться. И здесь, если посмотреть, здесь достаточно много, прямо аж пыль там внутри собралась. То есть получается, в идеале для себя нужно новые пыльнички. Вот. Он целый, он не порванный, но тем не менее он как бы
типа растянулся, скажем так. Ну и со второй, вот, замечайте, вот такая она здесь, с такой выборен, ну или как бы с зазорчиком, с таким пазиком. Но здесь тоже достаточно много ржавчины, так как водичка попадала сюда обильно, и естественно оно потом приходит все в непригодность. То есть, народ, можно и так попробовать, а можно открутить, вот, два крепления, если они открутятся, вот, то можно открутить и снять полностью его, этот весь крепеж суппорта для полной переборки. Ну, то есть, на ваше усмотрение, но в любом случае при такой работе нужно снимать. Ну, в общем, что, перетер, поставил, ну, народ. Вот такая вот радость. Нет вот этой вот скобы для колодки, да, и этот момент тоже может отразиться на именно вот этом вот неправомерном износе, подклинивании или подтирании. То есть в идеале, естественно, нужна еще одна скоба, но владелец пока сказал собирать так, как есть, до дальнейших уже распоряжений, то есть как будут деньги, значит так все и заново сделает и подправит, потому как уже осведомлен, значит вооружен. Вот. И, естественно, по пыльникам, то есть вот такие вот комплекты не продаются вместе с пыльниками и с направляйками, но он сказал собрать, поставить все, то, что есть, то, что и было. Вот. То есть, ну, вам по факту, если, допустим, добрались, лучше купить эту скобу, я посмотрел, они продаются только комплектами, ну, или найти где-нибудь у кого-то на разборке. Или есть колодки, которые более дорогого плана продаются, в них есть в некоторых видах вот такие вот скобы идут в комплекте. Вот, по направляйкам я не нашел, то есть, чтобы отдельно были направляйки, отдельно пыльники, то есть, у меня были в комплектах. Ну, так вот, если менять одну и вторую сторону, естественно, это немного затратно для кого кое-как. Ну, что, народ, тогда я все это соберу в обратном порядке. Здесь вовнутрь я взял шуруповерт, то есть, потому как у меня эта часть не открутилась, берете шуруповерт, вставляете в разжим, допустим, там я делал у себя, у меня такая вот шплинт вот такой вот двойной, я между ним вставлял наждофон и прочистил от края до края, потом взял тряпку, вычистил, да и все. Ну, то есть покажу, как в принципе напыжую смазкой, соберу все в обратке. Ну, то есть когда почистили вот эту вот внутреннюю часть здесь, можно приступать уже к обратной сборке. Ну все, народ, в общем, смазка для направляек, она у меня вот такая, я уже показывал. Можно использовать на крайняк вот такую. Я помажу эти части, то есть скобы для колодок. Вот, естественно, возьму направляйку, обмажу хорошенечко. Предварительно сразу можно взять, намазать, вставить, чуть-чуть немного поразоскотать, натолкать, а потом уже как бы здесь пыльник. То есть пыльник, он вот такой вот с канавкой, и он попадает туда в канавку. Так прикольно становится. Вот, если я его, допустим, откручу, хоп, все, он попал и держится. Но с пыльником будет неудобно набивать это все. Вот, то есть сначала лучше палец сунуть, там, допустим, немного напаковать. Немного, но так, чтобы прям выдавило прям вот сюда, и вся направляйка была полностью в смазке. Ну вот, не забывайте, верхняя у нас цельная, а нижняя была с такой вот резиновой проставочкой, такой интересной. То есть я наношу на сам кончик, к примеру, сюда, и беру, засовываю без пыльника. То есть вот это пружинит воздух. Его нужно выдавить, или покрутить, или придавить. То есть она должна типа вот так вот ходить. Вот. Оно-то в принципе со временем выдавится, но приблизительно, чтобы все промазалось, ну, нужно немного добавить смазочки и так поработать. То есть вот такой вот макар я покажу на одной, на верхней. Вот еще сейчас немного добавлю, пускай туда набьется хорошенько, а потом уже посажу пыльник. Так, верхний отдел, в принципе, сложности нет. Покажу по нижней. То есть вот эта вот втулка. Кстати, нашел такой драник на резинке. Скорее всего, чухали тоже ежиком там как-то и тиранули. Ее надо снимать. То есть я посмотрел, ага, резинка какая-то, взял, снял и сам железо почистил. Но тут такой вот типа прокол есть, скажем так. Они, кстати, в комплекте, в ремкомплекте идет эта направляйка с этой резиновой такой втулочкой. То есть таким же самым образом, народ, намазал, сунул, намазал, сунул. Так, смотрите, пыльнички, они одинаковые, что низ, что вверх. В принципе, берем, вот, если лишнее здесь есть, ну вот с края, и немного даже вышло, я беру, просто придавливаю и кручу вот так вот по кругу. Лишнюю смазку я сейчас уберу, то есть она уже вскочила туда. Так, и получается берем,
Сейчас возьму этот палец, но протру эту втулку. Возьму вот так вот палец и аккуратненько засуну, чтобы он сел. Вообще, сейчас попробуем это убрать. Смотрите, беру нашу направляйку, аккуратненько попадаю. Ну, естественно, это прыгает воздух. И смотрите, вот я чистю вот этот вот паз. Вот сюда должен одеться пыльник. Вот сюда. То есть, смотрите, допихаю, прыг, и он впрыгнул. То есть, если вот такая вот часть, нужно немного поправить. Ну, то есть, пыльничек-то возьмет на себя, когда выгонит воздух. Вот. То есть, это вот так вот оно все провернули, покрутили все четенько. То есть, вот это вот уже наши, я сейчас поправлю эту часть, и наши втулочки, наши пыльнички уже, то есть, вместе с направляйками перебраны. Ну, если были новые, было вообще четенько. Ну, а так, та же самая работа. Так, если по направляйкам все, то посмотреть по пыльнику нашего поршенька, конечно, оно будет подклинивать, потому как этот поршень может быть и целый. Я думаю, его можно восстановить, если вот немного посмотреть, то он трется, его можно отполировать хорошенечко. Эта часть не имеет значения. Вот это вот губа пыльничка должна быть здесь в канавке. То есть этот момент, если взять, вот посмотреть, короче, ему хана. То есть получается, нужно делать еще в нормальном раскладе, нужно делать ревизию именно тормозного цилиндра. Вот, менять этот пыльник, там манжетка внутри есть, потом прокачивать заново систему. Вот, и тогда это все будет считаться полным ремонтом по суппорту. Но у меня все собирается так, как есть, поэтому беру своей штукой, приспособой, вдавливаю этот поршень, возьму старую колодку, вдавлю поршенек для того, чтобы это все как бы подошло для новых колодок, и соберу все обратно. Так, народ, вот так он я наставил, меня эта приспособа всегда выручает. Старая колодка, подставил на упор, болт, и все идет, короче, получается, ставлю на закрутку, оно закручивает и потихоньку вдавливает поршень, да, ну, как бы перекоса, я думаю, нет, это просто пыльник такой корявенький. Но даже если есть маленький перекос, самое главное открыть эту часть и смотреть, чтобы даже если лишнее потечет, выдавит, ну, пускай течет, но чтобы эта крышка была открыта, потому как ей просто деваться некуда будет. Я, так как ставлю новые колодки, всегда задавлю максимально до упора сюда, но потом при нескольких нажатиях найдет себя, выровняется. Но имейте в виду, вот это вот самое фиговое, что может быть. То есть нужно делать полную ревизию. Ну, так, народ, собираю все в кучу и погнали. Так, смотрите, колодки это поставил. В принципе, так как снимали, так и ставьте. Ну, смазал эту часть везде, ту часть сверху. Но смотрите, если здесь поставил и направляйки держат, то с этой стороны, смотрите, ХЧМ, вот так вот порожняк. Ну, то есть, конечно, оно будет ездить, потому так оно и до этого ездило. Но вы рассчитываете на то, что это все должно изначально быть у вас на заметке. То есть ездите, деньги появились, поменяли. Если нет, ездите на свой страх и риск. Здесь я тоже сказал, поршень домил, значит, одеваю и собираю все в обратном порядке. Так, собрал, затянул, болты негролом помазал. Ну и смотрите, народ, у меня есть, так как у меня поршень полностью вдавлен, да, и колодки стоят. Естественно, что нужно проверить? Ну, чтобы суппорт ходил. Но он сейчас перемазан. Все четенько, он здесь шевелится, ходит. То есть он не заклинивший нигде ничего. То есть вот так вот он и должен быть. Все, значит, что, выравниваю колесо, собираю, ставлю колесо обратно и иду на вторую сторону. В общем, снял, поддомкратил. Давай, я думаю, посмотрю. Думаю, тут вроде все будет норм. Во-первых, болты на направляйке тоже менянные идут, они типа нового образца. И тут грань на 12. А этот нижний был, походу, на герметосе. На 13 каленый такой. Это уже вообще, скажем так, не с нашей песочницы. Так, ну у меня есть такие болты. Я думаю, мы их заменим. То есть вот они. Если посмотреть. Вот это вот типа оригинал. Или взаимозаменяемый болт. А это обычный. То есть по идее должны вот такие стоять. Они продаются. У меня они есть. Мы их заменим, поставим на нормальный варик. И здесь, смотрите, в принципе, даже если я вот отпустил, здесь все замечательно стягивается. То есть двумя руками нужно расшатать. В чем прикол? Смотрите, что я хотел показать. Естественно, вот эти вот части направляйки не должны вот так вот стоять.
То есть они должны собраться вот этими срезами. Один срез должен лежать здесь вот так вот параллельно этой части, один вверху. Внизу так же самое. Не перепутайте, когда будете собирать. Ничего себе. Думал, вот так вот разница, да? Тут даже колодки стоят разные. Вот, то есть не одна пара. И что, если посмотреть по этому поршню, он отверткой, когда я поставил вот так вот здесь, когда был суппорт одет, чинг, он красиво, четенько сам вошел, смотрите, полностью я его вдавил для новых колодок. Вот этот поршень, то есть здесь манжетка, пыльник, здесь все целое. Эта сторона левая работает замечательно. Ну, смотрите, по направляйкам. Естественно, если проверять эти люфты, ну, здесь небольшой, то есть оно только плотно, прям плотно-плотно сидит. Здесь уже как бы, естественно, если ремкомплекты те продаются, то сразу меняйте направляйки, потому как, ну, суппорта вроде не тарахтят, но тем не менее, люфт уже достаточно такой серьезный, который требует вмешательства и замены. Что по колодкам, народ, если посмотреть, тут вообще, ну, я не знаю сколько, сейчас скажу, да тут считай нульц. То есть по факту получается, та сторона тормозила, клинила, подтирала и грелась, эта сторона работала в штатном режиме. То есть, скорее всего, там были вот эти вот колодки, вот, стояли так. Эта сторона нормально работала, нормально носилась, изнашивалась, стерлась. Та сторона подклинивала и быстро стерлась. И, скорее всего, туда подкинули одну пару других каких-то колодок, которые там типа некомплектом продаются, для того, чтобы все это доносилось. Ну, тоже как вариант, если, допустим, вы там надумали продавать или не вкладывать этого всего. Здесь, кстати, даже и 4 скобы. Даже если она свалилась, ну, вот она... Блин, а какая? Ага. Она, ё-моё, она вообще не такого плана. Короче, получается, смотрите, 1, 2 и 3 родные, а здесь стояла не родная. То есть вот это вот, может быть, это как-то и альтернативная замена, но если смотреть, вот видите, здесь пустое такое тело, а здесь по заводскому вщелкивается вот этот вот пазик. Ну, я поставлю так, как это и было, но видите, как бы и с этой стороны ремкомплектик бы не помешал. То есть надо две скобы вот таких вот прижимных. Ну что, чищу, мою, перебираю, собираю все. Народ, хотел поговорить о левой стороне. Да, значит, смотрите, какой косяк я нашел. Это диск тормозной не прикручен. Здесь есть одно крепление. Да, я его подтяну, но здесь зачастую они ломаются, и он там в середине сломан. Вот, то есть в идеале, конечно, нужно высверливать и новый болт искать, подгонять и ставить. Но если, допустим, ты притягиваешь колесо, к примеру, даже бывает, приезжают без таких вот болтов вообще, ну, оно втягивается параллельно вместе с колесом на ступицу, и все. Как бы это не критично, но тем не менее оно должно быть. И что здесь? Если здесь одна нештатная направляйка, то за болты я сказал нештатные, да, пыльник. Вот этот вот стоит, он в принципе плотный такой же, но это не оригинал, потому что он дубовый. Это дешевый вариант, но тем не менее они такие вот продаются в ремкомплектах. А это типа оригинал, он такой мягенький, четенький, классный. Это второй момент. И здесь еще, смотрите, нормальные болты, которые я всегда откручу. Вот это крепление нашего суппорта, то есть снимаем без проблем, откручиваем, перемазываем для того, чтобы дальше это все можно было делать. Ну, соответственно, так как у нас все остается старое, жаль, но тем не менее оно работало, оно будет работать, но имейте в виду, то есть я думаю, что это не по заводу уже закручено, мне кажется, заводские это как с той стороны, но эти намного лучше. То есть, если, допустим, выкрутили, они вас напрягают, вот под эту шестигранничек, да, под торс, там 45 или 50, не помню, вот, то лучше заменить на вот такие вот. Но у меня, народ, кстати, ступица тоже здесь затянута уже, как бы, когда гранаты меняются, там, типа, то есть вот такие багайки, есть как там со шплинтом, ну, по сути, это не столь так уже и важно, есть разновидность, она присутствует, но тем не менее, как бы имейте в виду, оно и то будет ходить, но тем не менее, опять же повторюсь, нужно как бы устранить, вот, при возможности, если нет, написать на список, да, по факту, когда уже появится наличка.
заменить. Но здесь у меня, допустим, я такой, вот с этой проблемой можно ездить. Скобу я бы, конечно, заменил, но тем не менее она там стояла, и как бы разновидность ее присутствует, но по заводу такие. Значит, нужно брать и ставить такие. Народ, я перемываю, перетираю, собираю все в обратке. В общем, приступая к обратной сборке, хотел показать нижнюю направляющую. Прям мега коцанная. Прям мега-мега. Я бы ее заменил. Она, кстати, без резинки. Я посмотрел, потрогал здесь внутри. Думал, может там как-то слезла, осталась. Нет. Ее вообще по факту нет. Вот такая она прикольная, покоцанная. Однозначно под замену. Что касательно этих пыльников. Он-то не пропускал. И вроде бы норм. Но он тупо деревянный. Но такой деревянный прям ужас. Вот. Если брать оригинал, он такой мягенький, прикольный, классный. И, кстати, народ, может быть, кому-то, сейчас покажу, понадобится маркировочка. Вот она. Такая маркировка. Дальше что там? 786 Bosch. Типа в оригинале, которые идут на нее. Да? Вот такой момент может кому-то понадобиться. То есть можно найти ее в интернете. Ну а я начну сборку. Так, собрал все, поставил. Помазал эту часть, помазал эту часть. Но если здесь все родное, все четенько, чпук, раз и стало. Если здесь, вот немного идет искривление, было такое. Здесь вообще она типа не штатная. Вот, то есть она сюда даже не залазит. Вот, оно то в принципе стало, но я запихал вместе как бы сначала вверх, а потом вниз поймал. Все, колодки у меня прижались. То есть направляйки опять не забываем, выставляем. И одеваем суппорт. То есть основные моменты в принципе у меня уже все. То есть остается просто банально собрать. Собрал, перемазал, поставил новые болты на 13, все как положено, все четенько, то есть без никаких моментов. Ну и естественно поработали, суппортом он ходит без проблем. Все, народ, остается у нас собрать колесо, и на этом будет все. Так, ну казалось бы, все собрал, скрутил, прикрутил колесо, да вроде норм, народ. То есть у меня получилось, что тормозуха не поднялась, и это нормально. То есть, допустим, как могла она подниматься и выпереть через верх, то есть, смотрите, когда вы ездите и колодки по мере там износа колодок, естественно, там, допустим, тормозуха была здесь, хопа, немного может уйти. Это может говорить о том, что если целостность системы присутствует, то есть все в порядке, все нормально, и оно не подтекает со временем по износу, по факту оно может немного уходить. То есть, если вы так увидели, типа раз, взяли, долили, да, а это по факту колодки просто износились, и немного дальше поршня уходит, и уходит немного, соответственно, уровень. То, когда вы ставите новые, вдавите поршню полностью прям аж туда в середину, да, чтобы одеть новые колодки, то отсюда может выпереть. То есть, смотрите, это как бы будет знак, если у вас там нету датчиков об износе, то вот именно по этому уровню можно замерить. Но у меня все нормально, все четенько, то есть я закручу. Вот. И что, народ, еще один момент. Когда это все было сделано, проделано, обязательно заведите машинку и понажимайте педаль тормоза, тыц, чтобы она, ну, пришла в норму, поршня стали в свое рабочее место. То есть почему? Потому что будете ехать, не дай бог, так раз и нажмете на тормоз, а его может не сработать. Он с первого раза там несколько раз нужно понажимать, и не дай бог, там что-то может произойти. То есть прокачали, продавили, вот, или где-нибудь так посовывались взад-вперед, да, и все. И когда тормоза пришли в норму, на этом будет все. То есть, народ, ну, на этом у меня тоже работка будет заканчиваться. Всем, кому это было интересно, обязательно ставим лайкосы, подписываемся на мой канал, нажимаем на колокольчик обязательно, чтобы не пропускать мои новые видосы. Всем пока. Подписывайся на мой канал, самое интересное, как всегда, впереди.